Avem onoarea de a și misiunea de a aprecia teza de doctor în știință fizică a domnului Alexei Mișalkin. Toată lumea cunoaște, fost vicedirector al Institutului de Fizică Aplicată, actualmente secretar științific al Institutului de Fizică Aplicată. Tema tezei este procese foto- și electroinduse în structuri subțiri din polimeri carbozolici și sticle calcogenice. Conducător științific, doamna Elena Arhimov, doctor habilitat în științe fizice. Consiliul științific constă din 7 persoane și avem 2 oponenți. Președintele Consiliului, funcția de președinte astăzi o voi îndeplini eu. Secretar al Consiliului Științific este domnul Cojocar Ion, doctor în științe fizico-matematice. Membri ai Consiliului, domnul Emil Rusu, doctor habilitat în științe tehnice de la Universitatea Tehnică a Moldovei, Institutul de Inginerie Electronică și Nanotehnologie. Domnul Dumitru Nedeoglu, doctor habilitat în științe fizico-matematice, profesor de la Universitatea de Stat. Victor Zalamai, doctor în științe fizico-matematice de la Universitatea Tehnică a Moldovei. Buzdugan Artur, doctor habilitat în științe tehnice, tot de la Universitatea Tehnică a Moldovei. Carman Mihail, doctor habilitat în științe fizico-matematice de la Universitatea de Stat. Și oponenții sociali sunt domnul profesor doctor habilitat în științe fizico-matematice, membru corespondent Dumitru Țăuleanu, care este de fapt în declasare, dar avem avizul semnat și ștampilat. Și domnul Culeac Ion, doctor în științe fizico-matematice de la Institutul de Fizică Aplicată. Deci toată lumea cunoaște membrii Consiliului, eu trebuie să-i prezint, să-i cred, dar cred că toată lumea cunoaște, nu este nevoie să pierdem timp. Sunt persoane bine cunoscute, cu experiență vastă în, atât în cercetare, cât și în evaluarea tezelor de doctor. Așa că putem procede mai departe la ordinea zilei a ședinței de astăzi. Domnul Alexei Mișalkin a prezentat. Acum îi ofer cuvântul secretarului științific al Consiliului pentru a prezenta documentele care sunt în dosar. La Consiliul Științific apărvent următoarele documente. Decizia de formare a Consiliului Științific Specializat de la ANACERC. Teza, știm, este aici. Hotărârea Seminarului Științific de Profil este. Cu toate documentele, formularul evaluare, teze, informația privind efectuarea modificărilor și așa mai departe, semnate de către secretarul științific al seminarului, toate sunt. Lista lucrărilor științifice la tema tezei este. Avizul pozitiv a seminarului unității primare în laborator este. Avizul conducătorul științific este. Lista organizațiilor la care a fost expediat rezumatul, autoreferatul tezei este și adverența o să fie, da? Așa scrie că în document trebuie să fie adverința de depunere a tezei la Fondul Bibliotecii Naționale, în termen 5 zile după susținere. Dar este în listă, nu știu. O să fie. Îl credem că o să depună, da? În 5 zile. Întrebări dacă sunt la secretarul? Nu sunt. Dar de la seminarul de profil este și de la ședința inițială care a fost, că asta a fost de mult prima decizie. Nu, de la seminarul, a seminarul Institutului de întărire a temii și a conducătorului. Dar acolo sunt toate, acolo aici nu sunt și ele. Acelea inițiale le-au fost depuse la acelea. Mă mai îndosar nu zice. Bine, încă întrebări dacă sunt la secretar. Nu sunt, înseamnă că noi începem, cum spunem, esența ședinței de astăzi și îi oferim cuvântul lui domnului Mișalkin pentru a prezenta rezultatele. 20 de minute, da? Da. Спасибо большое. Добрый день, уважаемые члены Совета по защите, присутствующие. Сегодня я представлю результаты по защите докторской диссертации на соискание степени доктора физических наук под названием «Фотоэлектронно-стимулированные процессы в тонкопленочных структурах карбозол, содержащих полимеров и их лигидных стекол».
Данная работа была выполнена в рамках Института прикладной физики Молдавского государственного университета, научный руководитель Акимова Елена Александровна, доктор хабилитат физических наук по специальности 134.01 физика технологии материалов. На данном слайде представлено содержание, которое я сегодня расскажу. Начну с актуальности работы, постановки задачи. Далее перейду по результатам, полученным в каждой главе, и закончу основными выводами по работе и рекомендациям. Также списком опубликованных работ и представленных материалов на конференциях. Актуальность исследования данной тематики состоит в потребности многофункциональных дифракционных оптических элементов. Вопрос разработки новых материалов до сих пор актуален. Также методы записи, которые требуются для создания многофункциональных дифракционных оптических элементов. Халогенидные стекла, а также полимеры являются на сегодняшний день фоточувствительными средами, однако показывают достаточно низкую фоточувствительность как для скалярной, так и для векторной голографической записи. Однако с помощью наноструктурирования и комбинации различных стекол можно существенно повысить требуемые параметры, о чем я буду вести речь дальше. При этом фоточувствительные полимеры, состоящие из композиций на основе базовых полимеров и сенсибилизаторов, возможно получение новых материалов, которые создают достаточно высокие дифракционные эффективности, регистрирующие свет, и достаточно глубокую модуляцию параметров падающего светового поля. В данной работе также традиционная скалярная голография дополнилась поляризационной голографической записью, которая существенно расширяет возможности записанных этими двумя методами оптических элементов, традиционных оптических элементов. Таким образом, целью поставленной работы стало исследование роли скалярных и векторных процессов, возникающих в многослойных наноструктурах на основе халькогенидных стекол и тонких пленках крабозольных полимеров. Для достижения данной задачи были поставлены следующие работы. Не буду зачитывать. В основном это получение материалов, это исследование их оптических свойств, регистрирующих свойств и исследование применимости голографической записи для регистрации многофункциональных дифракционных оптических элементов. Объектами исследования данной работы выступили многослойные наноструктуры на основе сульфида мышьяка и селена, а также пленки крабозол содержащего полимера, допированные различными красителями, такими как дисперсный оранжевый 3, дисперсный красный, дисперсный желтый и едоформ. Уникальными особенностями данных средств является прямое формирование глубокого поверхностного рельефа, который проявляется прямо во время записи, не требующего дополнительных этапов травления. Показано, что в данных средах формируются гигантские модуляции рельефа, о чем будет показано дальше. Для получения многослойных структур на базе халогенидных стекол была разработана приставка, где из двух испарителей происходит одновременное напыление на подложку двух материалов. В основном первый это сульфид мышьяка, второй это селен. При этом контроль скорости вращения подложки и температуры испарителя позволял наносить структуры заданной толщиной каждого подслоя. Использование метода измерения пропускания света через наносимые слои на длине волны 950 нанометров позволило оценить толщину каждого слоя прямо в процессе напыления и получить многослойные структуры желаемой толщины. На данном слайде представлена фотография данных многослойных структур, где видно образование как отдельных слоев сульфида мышьяка, селена и многослойные структуры. Это на участке напыления, где происходит перекрытие этих двух источников напыления. Данная структура образца удобна тем, что позволяет исследовать как отдельные свойства сульфида мышьяка, так и отдельные свойства селена и сравнивать их с параметрами, со свойствами многослойной структуры, которая получается во время напыления. Вот здесь представлена структура. Обычно многослойная структура состоит из 100 подслоев каждого вида системы. Это 100 слоев сульфида мышьяка, 100 слоев селена. И многослойная структура, соответственно, состоит из 200 попеременных пар сульфида мышьяка и селена. Разработанная методика оценки контроля толщины слоев в процессе напыления основана на интерференции света в тонких пленках и позволяет по наблюдаемым интерференционным пикам оценивать толщину каждой пленки отдельно. На верхних кривых показаны смоделированные кривые пропускания света в процессе роста пленки.
внизу экспериментальные кривые. В качестве полимерной матрицы для создания регистрирующих стрел мы использовали карбозол-содержащие полимеры. Здесь показана схема технологии синтеза эпокси пропилкарбазола на основе карбозольного ядра. Данные полимеры были сенсибилизированы впоследствии путем внедрения красителя в матрицу полимера. Далее поливали в виде тонких пленок методом вращения на центрифуге из растворов. Ввиду низкой фоточувствительности и чувствительности в основном ультрафиолетовой области спектра чистых полимеров, для расширения спектральной светочувствительности данные образцы были сенсибилизированы различными азокрасителями. Здесь представлена схема сенсибилизации с помощью дисперсного оранжевого. Также была осуществлена сенсибилизация галоген содержащим красителем. Для анализа толщин булочных пленок было использовано два метода. Это модернизированная методика измерения толщин с помощью микроинтерферометра МИИ-4, где прибор был оснащен камерой и создано программное обеспечение, позволяющее автоматически рассчитать толщину пленки. Данный метод подходит как для прозрачных, так и для непрозрачных пленок, но является инвазивным, он требует разрушения пленки, в то время как второй метод, используемый на основе измерения спектров пропускания пленок по спектрам пропускания, позволяет оценить как толщину пленки, так и показатель преломления пленки, но требует в то же время прозрачных или частично прозрачных пленок и подложки. На данном слайде представлены положения, которые по данной главе защищаются, не буду зачитывать, они были озвучены в предыдущем разу. Здесь представлены схема фотостимулированных явлений, происходящих как в крепительных стеклах, так и в фотополимерах. Их применение основано на чувствительности к различным видам облучения, приводящих к стимулированным структурным изменениям в материале, что важно для более глубокого понимания природы этих стимулированных изменений и позволяет существенно расширить область их применения в качестве регистрирующих стрел для создания микрофункциональных оптических материалов. Существует много общего фотоструктуры проведения линий стеклах и фотополимеров. В частности, под действием излучения происходит как фотопотемнение, либо фотопросветление пленок, происходит модуляция показателя преломления, происходит измерение растворимости пленки, что позволяет формировать структурные поверхности, происходит фоторасширение или фотосжатие пленки. Также наблюдается фотоиндуцированное двулучевое преломление, которое возникает при облучении пленок поляризованным светом, что также сопровождается изменением объема материалами, анизотропными деформациями, текучестью материала и механическими движениями. Другим аспектом, объединяющим как стекла, так и легированные карбозол-содержащие полимеры, является чувствительность как оптическому, так и электронному воздействию, также способности прямой деформации поверхности под действием этих излучений. Здесь приведена схема записи голографических решеток, экспериментальная схема записи. Это двухлучевая схема, где на основе полупроводниковых лазеров зеленого 532 нм, либо синего 473 нм, в зависимости от области чувствительности материалов, происходит деление этого пучка на два пучка равной интенсивности, где с помощью волновых пластинок возможно изменение поляризации каждого записывающего пучка. При сведении двух лучей возникает интерференция света в области, которая попадает на образец. Период решетки определяется углом падения двух лучей, углом между этими двумя лучами, также длиной волны света. В качестве считывающего излучения мы использовали полупроводниковую каску на длине волны 650 нм, излучение которого падало перпендикулярно образцу. И в процессе облучения среды интерференционной картины за счет фотостимулированных изменений свойств этой среды происходит модуляция оптических свойств среды, происходит формирование дифракционные картины, представляющие собой ряд дифракционных максимумов, показанных здесь. И по измерению интенсивности первого порядка, нулевого порядка дифракции и других порядков дифракции мы анализировали дифракционную эффективность записываемой решетки.
По дифракционной эффективности мы оценивали глубину фазовой модуляции согласно этой формуле, где для модуляции показатель преломления используется эта формула. В случае, если происходила модуляция поверхностного рельефа, использовалась данная формула. На данном слайде показаны результаты голографической записи дифракционных решеток на слоях сульфида мышьяка. На нижнем рисунке приведена зависимость дифракционной активности первого порядка от экспозиции, где наблюдается достижение максимума на уровне около 6% дифракционной эффективности с дальнейшим уменьшением дифракционной эффективности. Были выбраны три значения экспозиции на уровне 4%, 6% и далее снижены до 4% обратно. Были записаны три решетки с данными экспозициями. Мы их назвали недоэкспонированная решетка, нормально экспонированная решетка и переэкспонированная решетка. Профили и топография показателя преломления данных решеток был осуществлен с помощью изобразительной эллипсометрии и показаны верхних графиков, где показано, что модуляция, глубина модуляции показателя преломления увеличивается от первой решетки ко второй решетке, достигает некоторого своего максимума на уровне 0,05. Значение показателя преломления, что и объясняет максимальный пик дифракционной эффективности. И в дальнейшем дифракционная эффективность падает за счет уменьшения глубины модуляции показателя преломления. Также показан профиль данной модуляции показателя преломления, которая от синусоидальной формы переходит в более циклоидальной форме модуляции показателя преломления. На данном слайде представлено сравнение дифракционной эффективности записанных в сульфиде мышьяка и в многослойной структуре. И показано, что для сульфида мышьяка образование, формирование дифракционной эффективности обусловлено модуляцией показателя преломления и достигает только 6% в то время, как для многослойных структур дифракционная эффективность обусловлена формированием поверхностного рельефа с глубиной около до 100 нанометров. Здесь показана серия решеток, которые записаны с различных экспозиций. Дальнейшее исследование этих решеток с помощью атомного силового микроскопа показало наличие рельефа от 10 нанометров для малых экспозиций вплоть до 95 нанометров для экспозиции в области 1 часа. При этом дифракционная эффективность значительно больше, чем для слоев сульфида мышьяка, доходит до 14%, который показывает влияние именно модуляции профилей поверхностного рельефа для увеличения дифракционной эффективности записываемых решеток. Также данные решетки были записаны в слоях карбозол-содержащих полимеров сенсибилизированных ядоформов. Здесь показана структура поверхности полимеров, полимерной среды после записи и после дополнительного отравления. Показано, что глубина данной структуры может доходить до 100 нанометров, при этом дифракционная эффективность порядка 10% доходит. Данное формирование дифракционных решеток требует два этапа, это запись и травление, что требует отдельного контроля для каждого этапа записи. В слоях карбозол содержащих примеров допированных азокрасителем, дисперсным оранжевым, показала также возможность регистрации дифракционных решеток. На данных слайдах показаны зависимости дифракционной эффективности от толщин пленок, от концентрации азокрасителя в полимерной матрице, а также зависимости поглощения и пропускания пленки в области 450 нанометров. Это центр поглощения трансизомера в данной полимерной среде, который отвечает за поглощение азокрасителем в полимере, облучение полимерных пленок одиночным пучком на линии 473 нанометра приводит к фотоизомеризации данного азокрасителя с переходом центра поглощения в области 450 нанометров в области 380 нанометров, что как раз свидетельствует о наблюдаемой фотоизомеризации азокрасителя от ЦИС к транс-переходу. Была проведена также запись решеток с помощью сканирующего электронного луча, с помощью сканирующего электронного микроскопа Tesla BS-300 на слоях сульфида мышьяка.
Надо, чтобы в таких случаях фото стимулировало изменение свойств при голографической записи. В стереосульфиде мышьяка происходит также модуляция показателя промоления. При этом диффракционная эффективность остается невысокой. Но при дополнительном травлении диффракционная эффективность значительно повышается за счет формирования поверхностного рельефа. На данном слайде показана топография поверхности протравленных решеток, наложенных решеток одинакового периода, который имеет вид гребенчатого вала, гребенчатой структуры. И диффракционная решетка, которая наблюдается от такой картины, показано, что в каждой паре однонаправленных диффракционных решеток формируется дополнительная диффракционная решетка с периодом пространственных бельений, которые определяются по этим формулам. Показано, что основной вклад в дополнительных решеток происходит за счет формирования дополнительных максимумов, которые вносят узлы пересечения линий. Здесь показана формула, которая определяет количество таких дополнительных решеток, где n – это количество наложенных решеток. Здесь показана диффракционная картина, экспериментальная диффракционная картина и рассчитанная диффракционная картина, которая показывает достаточно хорошее соответствие между экспериментом и теорией. Все было рассчитано с помощью данной формулы. Здесь также можно рассчитать угол дифракции света, их диффракционные порядки и интенсивность данных диффракционных порядков. Также была проведена запись решеток электронным пучком для формирования диффракционных решеток, где указано, что глубина профиля зависит как от периода решетки, так и от дозы облучения. С облучением последних растет и глубина профиля до сотен нанометров. Был записан также графический объект в виде попиксельной записи. На рисунке показан фрагмент такого объекта и показаны профили поверхности вдоль и поперек направления движения пучка красным цветом, здесь плохо видно, и синим цветом. Разница в глубине показывает высокую чувствительность данных структур к электронному пучку, приводящая к росту в области 50 нанометров при пролете электронного пучка от одного пикселя к другому. В дальнейшем мы пытались провести анализ диффракционной эффективности от степени модуляции параметров регистрирующей среды. Известно, что для тонких голограмм дифракция на решетках происходит согласно закону Рамана-Ната, где диффракционная эффективность зависит от фазовой модуляции как функции Бесселя в квадрате. Данная фазовая модуляция в свою очередь определяется модуляцией показателя преломления. Здесь есть формула для расчета данной фазовой модуляции от модуляции показателя преломления, либо от модуляции поверхностного рельефа. Данная формула показывает зависимость фазы модуляции от глубины поверхностного рельефа. На верхнем графике также показана теоретическая кривая диффракционной эффективности первого диффракционного порядка от глубины модуляции, от фазы глубины модуляции, или пересчетанная от глубины поверхностного рельефа, которая показывает, что диффракционная эффективность носит осциллирующий характер. С увеличением экспозиции достигает некоторого пика, потом снижается снова до нуля. И так, по затухающей, она проходит несколько пиков. Внизу показаны теоретически смоделированные кривые и экспериментально полученные для серии решеток с разным периодом. Нами были выбраны 5 периодов от 1000 нанометров до 3000 нанометров. Смоделированные картины для каждого периода и экспериментальные картины. Видно, что некоторые пики по интенсивности соответствуют друг другу, но в то же время есть некоторые отличия, объяснение которых мы покажем дальше. Для данных 5 решеток были записаны с одинаковой экспозицией и затем промеренный профиль поверхностного рельефа, где показано, что для более решеток с большим периодом глубина поверхностного рельефа составляет 735 мм, что достаточно развитые, достаточно глубокие профили поверхности. В то же время для решеток с меньшим периодом, с периодом 960 нм, глубина поверхности составляет 200 нм. В то же время для всех этих разных решеток отношение высоты профиля поверхности к периоду был примерно одинаковым, составлял 0,22
что в принципе указывает на то, что скорость записи поверхностного рельефа значительно увеличивается от решеток с маленьким периодом до решеток с большим периодом и составляет от 6 нанометров в минуту до 21 нанометра в минуту. Объяснение отличий с моделированной кинетики диффракционной эффективности от экспериментальной было объяснено появлением форм-фактора, которое было обнаружено ранее в работах Шодина, новосибирского ученого, для толстых голограмм, которое заключается в том, что при записи решеток неоднородных по полю облучения, например, гауссовыми пучками, диффракционная картина каждого порядка структурируется, при этом интегральная диффракционность отличается от теоретической, она позже достигает своего максимума и ниже по своему значению. На первом слайде показана зависимость диффракционности для толстых голограмм, называемых еще голограммами Брека. На второй картинке уже наши экспериментальные результаты. Это зависимость диффракционной активности для тонких голограмм или голограмм Рамана-Ната, где синим это теоретическая кривая, показывающая зависимость диффракционной активности от экспозиции, а красным это экспериментально наблюдаемая картина. Этот эффект мы достаточно глубоко изучили. И казалось бы, что данный эффект приводит к снижению диффракционной эффективности, что не очень-то используется широко для записи диффракционных голограмм с высокой диффракционной эффективностью. Однако с помощью данного эффекта был запатентован метод экспресс-анализа величины фазового диапазона фотоотклико-голографических материалов, и который позволяет в процессе одной экспозиции достаточно точно оценить глубину фазовой модуляции по количеству колец, которые формируются в каждом диффракционном порядке. Здесь представлена формула, заявленная в патенте, где количество колец в каждом диффракционном порядке зависит от глубины фазовой модуляции, которая в свою очередь определяется глубиной поверхностного рельефа либо модуляцией показателя преломления. Данное объяснение форм-фактора было доказано с помощью измерения профиля поверхности записанных решеток на атомно-силовом микроскопе, где показано, что в центре картины, в центре диффракционной решетки, там, где наблюдалась наибольшая интенсивность излучения, записанного излучения, наблюдается максимальная глубина поверхностного рельефа, в то время как на различных участках от края, от середины до краев, глубина поверхностного рельефа уменьшается, от чего, в принципе, и зависит диффракционная активность каждого локального участка. Но при интегрировании данной диффракционной активности, данная интегральная диффракционная активность, она, конечно, меняется и приводит к уменьшению диффракционной активности всей голограммы. Здесь показаны основные изучаемые положения, которые выделены в этой главе. Они все были озвучены ранее. Далее приведены результаты по поляризационной голографической записи, приводящие к векторным взаимодействиям излучения с материалом. Был проведен теоретический расчет интенсивности поляризации в одном периоде, показанном в данной таблице, при использовании следующих поляризационных конфигураций. Два луча с одинаковой вертикальной поляризацией, линейной поляризацией СС, два луча с одинаковой поляризацией ПП, горизонтальной поляризацией, а также комбинации поляризации, это СП, плюс-минус 45 градусов, и круговая левовращающей и правовращающей поляризации. Показано, что для данных конфигураций, при интерференции лучей с поляризациями СС и ПП наблюдается достаточно контрастная картина, где коэффициент контраста составляет около 90%, около 100% для СС поляризации и до 90% для ПП поляризации, в то время как для плюс-минус 45 СП и право-левовращающей круговой поляризации контрастная диффракционная картина невысокая, порядка нескольких процентов, в то время как вектор поляризации в данной картине он меняется. Происходит его модулирование от линейной формы до круговой, проходит через эллиптичную форму. Все это меняется в пределах одного периода решетки. И на данной картине показан также контраст в одном интерференционном периоде, и в зависимости от угла падения лучей
эти контрасты меняются соответственно. На данном слайде представлена кинетика экспериментальной измеренной дифференциальности первого порядка для азополимера олипоксипропилкарбазол дисперсный оранжевый. Показана смоделированная экспериментальная кривая. Красным показана это теоретическая кривая. Синим это экспериментальная кривая. Совпадение на первом участке смоделированной теоретической кривой показывает линейный режим записи. После того, как глубина рельефа достигает 300 нанометров, фотоотклик материала становится нелинейным. И по данной диффузионной активности можно оценить глубину поверхностного рельефа из уравнения, которое приводится на этом графике. Показано, что диффузионная активность порядка 30% соответствует глубине поверхностного рельефа порядка 430 нанометров. Впоследствии данная решетка была исследована с помощью атомно-силового микроскопа, которая показала глубину поверхностного рельефа порядка 440 нанометров, что в принципе достаточно хорошо согласовывается с теоретической кривой. Была проведена зависимость диффузионной активности от поляризационных составляющих для различных поляризаций. Показано, что максимально эффективные среды, максимально эффективные конфигурационные поляризации составляют ВП плюс-минус 45 и круговые лево-правочно вращающие поляризации, в то время как СС-поляризация, которая дает максимальный контраст, приводит к нулевой записи диффузионных решеток. Опорной точкой для формирования поверхностного рельефа в данных материалах является фотоизомеризация молекул азобензола, проверяющая пространственную конфигурацию молекул азокрасителя из ЦИС в трансформу. Дальше трансформа преобразуется обратно в ЦИС-форму с помощью света другой длины волны, либо термически релаксирует, преобразуется обратно в трансформу. И при облучении светом в результате взаимодействия за молекул с линейно-поляризованным светом происходит многократное превращение фотоизомеризации с ЦИС транс и транса в ЦИС. При этом в результате взаимодействия молекулы с линейно-поляризованным светом происходит взаимодействие электрического вектора света с дипольным моментом этой молекулы, что переводит в свою очередь к изменению пространственного расположения данной молекулы, которое связано с матрицей полимера, вследствие чего происходит возникает движение на молекулярном уровне всей полимерной матрицы. Продемонстрировано также для этих материалов анизотропное формирование поверхностной микроструктуры по действиям Гаусса пучка линейной поляризации. Здесь приведена форма поверхностного рельефа в зависимости от интенсивности падающего излучения. Показаны различные формы, которые изменяются при увеличении интенсивности. Показана также запись топологических диффузионных элементов, формирующие сингулярные световые пучки, это оптические вихри с различными топологическими зарядами на основе тонких голограмм. Показывали, что такие голограммы применяли, для записи таких голограмм применяли как однолучевую, так и двухлучевую схему. На верхнем рисунке показана однолучевая схема записи, на нижних показана двухлучевая схема записи. В случае однолучевой схемы записи использовали жидкокристаллический пространственный модулятор света, на который подавалась смоделированная диффузионная картина наших дифракционных элементов. В случае двухлучевой записи в качестве объекта использовали такие оптические вихри, созданные, сформированные в стекле, которые проецировались на регистрирующую среду и записывали, соответственно, дифракционная картина данного объекта. Анализ топологического заряда дифрагированных пучков был проведен с использованием интерферометра Маха-Центера, который реализует интерференцию сингулярного светового пучка с плоской волной. Здесь показаны диффузионные картины в нулевом и первом и втором порядках. И для нулевого, первого и второго порядка показана интерференция с плоской волной, где показана в этой интерференции картина, наблюдается вилочкообразная структура, которая показывает, в принципе, топологический заряд наблюдаемого топологического элемента. На данном слайде представлен двухэтапный безмасочный метод записи диффузионных оптических элементов в составе наложенных решеток с вилочкой в многослойных структурах сульфида мышьяка и селена. Записанные диффузионные оптические элементы позволяют
генерировать различные конфигурации оптических и кривых пучков с заданными топологическими зарядами. На первом этапе происходит формирование решетки двумя сходящимися лазерными пучками, где далее добавляется топологический элемент. Происходит формирование наложенных решеток. Здесь показано 4 типа наложенных решеток, где эти наложенные решетки могут быть относительно повернуты друг от друга или использованы топологические элементы с различным топологическим зарядом. Здесь показана уже дифракционная картина данных элементов. Данные дифракционные порядки обладают, естественно, каждый своим топологическим зарядом. Это все может быть, каждый порядок может дублировать топологический заряд, они могут меняться. Все зависит от того, какие элементы мы используем при записи, насколько мы их поворачиваем друг относительно друга. Также была исследована реверсивность записи в многослойной структуре, где показано, что с помощью полностью оптического процесса возможно как записывать, так и стирать решетку. При записи двумя лучами, при перекрывании одного из лучей происходит облучение одним лучом, и решетка стирается до нуля. Проведено несколько циклов записи стирания, что показало хорошую воспроизводимость результатов. Записи, семикратная запись цикла показала сохранение всех параметров среды в этой записи. Здесь показаны основные положения, которые прозвучали. Основные выводы и рекомендации все исходят из предыдущих результатов. Я их зачитывать не буду, они есть в автореферате в диссертации. В основном по данной работе было опубликовано 20 публикаций в лицензируемых журналах, индексируемых в Web of Science в Scopus. Здесь они все приведены. В основном это журналы, разные журналы, это оптический журнал, это Scientific Reports, Optical Letters, 20 Optical Letters, Optical Materials Express, Proceeding конференции, Journal of Nano Research, Nanoscale Research Letters. Также показаны доклады на конференциях, на которых были доложены результаты по данной работе. И по данной тематике было запатентовано 5 патентов, последний из которых в 2020 году был как раз по способу экспресс-анализа величины динамического диапазона фотоотклика фазовых голографических материалов. Спасибо за внимание. Спасибо. Презентация Фоста Дима Петрезия 2 минуты, да, где он потерял фордам, пошаг к этому месту проблем, которая третья не слайдит, третья 2 минуты. Акума Марок НТРБ. Вы на том, что прямо НТРБ респондент Марок. Скажите, пожалуйста, а как дискриминируется? Вот есть два физических эффекта в записи голографических решеток. Один – это модуляция преломления, а второй – это рельеф. Как происходит дискриминация? Какой вклад у каждого из этих эффектов в общей эффективности дифракционной решетки? Ну, мы использовали эти решетки, записные решетки, как на изобразительной эллипсометрии, так и на атомной силовой микроскопии. Каждый показывал свой вклад. И уже дальше на основе теоретических расчетов мы соизмеряли вклад каждого этапа в образованную дифракционную активность. В основном, там, где наблюдается модуляция показателя преломления, не наблюдается формирование поверхностного рельефа, либо он очень маленький. А наоборот, там, где наблюдается модуляция поверхностного рельефа, не наблюдается модуляция показателя преломления. То есть обычно они не очень-то, да, не очень-то перекрываются. Хорошо, спасибо. Еще вопросы? Хотел ответить. У меня вопрос по форм-фактору. Я раньше не очень слышал о таком понятии. Я пытался разобраться, но мне не очень удалось. Понятие слишком неоднозначно и зависит от многих факторов. Сейчас, секундочку, секундочку. Бунадзева. Маузиции фартиров коллекционе ламини. Саудди, Саудди. Ариус презент ла. Я foarte bine. Eu îmi cer scuze, deci m-am eliberat acum și vreau să mă conectez la susținere, dar aici la mine e rău conexiunea cu internetul și nu știu dacă mă auziți. Eu mă aud de-abia.
Poate citește. Noi auzim bine, spune. Noi vă auzim bine, foarte bine și... Aha, perfect. Atunci eu sunt la, considerați că eu sunt la susținere. Să rămâi online. Să rămâneți online și noi o să vă invităm pentru... Dar rămân online până la urmă. Da, da, bine, bine. Что мне удалось, так это понятие определяет свойства решетки зависимо от ее формы. Да? Конкретная решетка характеризуется конкретным форм-фактором, который можно будет рассчитывать. Хотя мне показалось, что очень неоднозначно. Вопрос. Он очень нужен был в вашей работе? Спасибо за вопрос. Действительно... И еще, тогда и второе. Объясните вкратце, как с ним работать и насколько он укоренился, это понятие, оно укоренилось, это понятие, среди холографщиков. Потому что я нашел только в одном цикле работ господина Шойдина, который вы упомянули раньше. Спасибо за вопрос. Действительно, до 2018 года мы тоже про этот форм-фактор не слышали. Мы работали, мы наблюдали отклонение от теоретической зависимости дифракционной эффективности. Когда мы начали пытались объяснить это явление, мы начали смотреть литературу и наткнулись на статью Шойдина, который это показал для объемных голограмм. Он это назвал форм-факторов, и я объясню почему. Впоследствии в наших работах мы это тоже назвали форм-факторов. Форм-фактор в электрических явлениях показывает взаимодействие двух заряженных объектов в зависимости от формы этих объектов. То есть зависит не только заряд этого объекта, но и форма этого объекта. Если она не сферическая, а какой-то другой формы, то, соответственно, сила взаимодействия этих двух объектов, она будет разная. Мы это применили, данное явление, и для голографических решеток и показали, что дифракционная эффективность зависит от формы дифракционной решетки таким образом, что при нарушении идеальной формы, плоской формы, уже, соответственно, будет другая дифракционная эффективность. Среди других работ авторов я таких интерпретаций, такого названия не видел. Но мы провели обзорную статью, где вот она указана, вторая. Дифракционная эффективность и эффект форм-фактора голограмм, где были показаны работы других авторов в области голографических исследований, которые показывали, что данный эффект и они тоже наблюдают. Но все называют это по-разному, в основном это называется переэкспозиция, overexposure, потому что данный эффект наблюдается только, когда у нас происходит достаточно глубокие модуляции, либо показатель примнения, либо поверхностного рельефа. Они это называют по-другому, но все объяснение полностью соответствует нашему объяснению. Ну, вообще, понятие форм-фактора достаточно широко используется в разных физических явлениях. Как сказал Алексей, особенно в электронике, это достаточно логично. Я даже физики. Можете его голографию. Да, да. Пожалуйста. Ну, вопрос. Насколько стабильны голограммы, которые записаны на этой пленке? Как они деградируют и в каком диапазоне? Вот при нормальных условиях они стабильны? Нет, при комнатной температуре, при хранении в темноте они достаточно стабильны. В течение года они сохраняют и дифракционную эффективность, и поверхностный рельеф. Понятно, что при нагревании до температуры стеклования материалов там уже... Нет, ну там нет вопросов. Ну, если еще при радиации, то... Да, имеется в виду нормальные условия, но в разумных пределах. Скажите, в карбозосодержащие материалы, вы сказали, там синтезировали. Вы синтезировали или использовали заводской? Сами карбозосодержащие материалы мы синтезировали. Азополимеры мы покупали, азокрасители мы покупали уже готовыми. И мы сополимеризировали азокрасители с полимерами уже собственно силами. Хорошо. И в продолжение форм-фактора. Вот, разница между расчетными 40% и практически вам получится около 20%, да? Нет, у нас 35%. 35%. Задел в области технологии или материалов все-таки лежит? И так, и так. И технологии, вот то, что мы продвигаем по реализационной записи, позволяет значительно увеличить вот эти все значения, 35%. Позволит за счет поляризационной записи. Но в то же время это требует поляризационно-чувствительных материалов. Для которых мы как раз и синтезировали азокрасителями,
для которых мы структурировали данную многослойную структуру на основе халькидинных стекол. Они являются уже поляризационно чувствительными, что позволяет значительно увеличить дифракционную активность. Но она близка к теоретической. Да, да. Если можно, первую вот схему вашей установки. С первой начали вы и с первой кончили. Поэтому... Схема записи? Да, вот уже прошли. Вот эти два пучка, первый и второй, они не идентичны. Вот посмотрите, у вас есть лишнее зеркало, которое какие зеркала вы первых применяли. И в зависимости от этого я продолжу вопрос. Зеркала обычные, металлические. Металлические или не электрические? Нет, металлические. Металлические. Так, значит, три металлических, они сильно деполяризуют излучение, первое. Значит, как вы оценили вот эту несимметричность в дифракционную эффективность? Или вы, потому что это понижает дифракционную эффективность во всех темах. Тот факт, что пучки не идентичны, если бы вы имели элемент, который бы корректировал интенсивность, все было бы актуально. А так у вас получается автоматически, вы себя режете под себя. Ну. Данный кубик, он является поляризационным делительным кубиком. Да, понятно. Путем наклона поляризации входящего излучения, она позволяет выровнять интенсивность каждой пучки. То есть на входе на образец у нас пучки были выровнены. А, вы поворачиваете этот куб, и таким образом вы равновешиваете... Да. Только мы не кубик поворачиваем, у нас... Все правильно. Стоит пластинки лямбда надо перед. Да. Вообще-то говоря, они симметричные. И там одно зеркало, и здесь одно зеркало. Нет, если второе. М. Посмотрите, где два зеркала. Здесь два зеркала. Здесь одно зеркало. А здесь одно зеркало. Перед кубиком стоит лямбда надо. Не факт, что из много зеркала можно выровнять точно интенсивно. Да, если бы не было. Можно было бы. Но я вот с этого. Вы продолжаете вопрос? Это все, я знаю. Значит, вы в качестве поляризаторов используете пластинки лямбда пополам. Спасибо. Еще вопрос. Далее второй вопрос есть. По первой схеме, по получению. Первая схема — инсталляция для получения вот этих слоев с очень калиброванной толщине. Да, все понимают и знают, что при испарении и селена, и гали, и арсенику идет они при низкой температуре, и есть инерция. Как, значит, при определенном положении у вас получится между слоями смесь арсенику и селена? Далее, потому что есть инерция, или у вас в этой схеме есть еще какой-то элемент, который перекрывает пучки? У нас вот эти диафрагмы, которые здесь используются, они направлены так, чтобы они взаимно пересекались. А, когда они пересекают пучки. Да, да. А каким образом вы двигаете диафрагму? У нас двигается сама подложка. Все, прекрасно. Сейчас он пока асимметрично не бывает. Да, скажите, пожалуйста, что вы имеете в виду под понятием ширины запрещенной зоны в ваших аморфных и стеклообразных полупроводниках? Известно, что в кристаллических полупроводниках, где зонная теория, там расстояние энергетическое между резким краем дна зоны проводимости и потолка в элементной зоне. Но в ваших материалах нет, у вас хвосты состояний заходят в зону. Что вы принимаете за... Как вы измеряете, что это за ширина запрещенной зоны? Ну, это измеряем так же, как и диакристаллические. Ну, так, извините, там нету резкого края, нету резкого. Там есть, и вообще сама терминология здесь другая, не ширина запрещенной зоны, а щель по подвижности в этих, можно, так? И поэтому в хвостах состояния, значит, есть локализованные, внизу, да, и делокализован стоит. И вот этот порог, называется порогом подвижности, от него идет отсчет ширины запрещенной зоны. Если традиционно, как в зонной теории, там зонная теория слишком натянута, так сказать, для ваших материалов.
Мы используем термин оптическая ширина запрещенной зоны, определяем это оптическими методами. Я понимаю, как обычно действие, но там не совсем так. В общем. Тоже из Таука, из того же Таука. Да, и в одном и том же образце, вот граница, край подвижности, который называется, он нестабильный, потому что делокализованные и локализованные состояния их можно менять в одном и том же образце, поэтому нет постоянства, как в кристаллических полупроводниках. Здесь нужно как-то аккуратнее. Теперь относительно терминологии еще. Вот вы используете в своей работе оптические фотоны. А что, есть другие фотоны? По-моему, фотоны есть оптические. Но есть оптические, есть акустические фотоны. Не фотон, фотон и фотон. Ну, есть там ряд. Спасибо. Еще вопросы? Да, Дон Маковей. Вот ваши решетки сказали, что период зависит от лямбда и угла, да, падения. Смогли бы вы делать решетку намного меньше лямбда? Нет? А идея какая-то, как было бы? Используйте инерционный свет, который позволяет сократить длину волны, только за счет длины волны. Вот это, да? А так не так. Либо использование электронного пучка, который позволяет уже вот диаметр электронного пучка. Фактически. Да. Или перейти уже где? Перейти на более короткую длину волны. Ну это круто. Еще вопросы? Ну, если нету больше вопросов, тогда один генерализующий такой вопрос. Да. Скажите, пожалуйста, вы работаете достаточно долго над диссертацией. Первая работа у вас больше, чем 10 лет назад. За это время была защищена диссертация научного руководителя Елены Акимовой, диссертация Вероники. И нет сомнений, конечно, в оригинальности представленных результатов, но, по вашему мнению, несколько наиболее важных результатов, которые показывают прогресс по сравнению с предыдущими двумя диссертациями. Спасибо. Ну, первое – это форм-фактор, который я сказал. Он был относительно недавно. В 2019 году у нас появились первые работы по форм-фактору. Второе – это реверсивность голографической записи, полностью оптическая реверсивность голографической записи. Третье – трудно сказать, что, может быть, по электронно-лучевой записи прогресс, который мы достигли с тех пор, как были защищены эти диссертации. Ну, еще вот этот из германиевый состав, вот это наше свое. Да, да. Разнообразие, более большое разнообразие состава. Ты ничего не сказал, но правда. Новый состав. Хорошо, спасибо. Ну, тогда переходим к следующему этапу. Секретарю Шпинцифика консилию третьей ревисты акты или презентации рецензии корресунт ла автореферат да кофост обсервации ла шевинтеле прелиминаре де ла нота информатива на чек да де факты респонсу ла нота де ла анати информатив де ла на чек. Ну, я экзаменатор ла шевинца прелиминаре, да. Прелиминаре я в тоді обсервации ла автореферат де ла на пробат. Așa că vă rog dacă sunt observații în ședință precedente ale semnalului de profil și dacă la referit la autoreferat. Alte observații noi nu sunt. Atunci, da, tot au fost. De unde sunt avizele la autoreferat? Și adresa Consiliului au parvenit câteva avizuri la autoreferat. Un aviz din partea domnului Strunski, de la Institutul de Semiconductor la Șcariov, Academiei de Știință a Ucrainei. Nu cred că are rost. De ce? Nu, dacă sunt observați. Da. Считаю, что работа мешательная по исследованию фотоэлектронно-стимулированного процесса, накопленная структура карбозор, содержащих полимеров, их алгоритмных стекол выполнены на высоком научном уровне, что в сочетании с научной новизной полученных диссертаций результатов позволяет считать, что ее автор Мишалкин Алексей заслуживает присуждения ученой степени доктора физических наук по специальности физика и технология материалов. Следующий
avem un aviz din partea profesorul Miroslav Vâlcec de la din Pardubiță, din Cehia, Universitatea din Pardubiță, care desigur va fi pozitiv, da, el în engleză, nu o să citesc, că nu prea, da. Și din partea profesorului Mița de la Ușgorod, в целом автореферат позволяет сделать вывод в том, что диссертация Мишалкина А на тему фотоэлектронно-стимулированных процессов в тонкопленочных структурах карбазоль, содержащих полимеров и калиоменедных стекол, выполнена на высоком научном уровне и представляет собой самостоятельное завершенное исследование. А ее автор заслуживает присуждения ученой степени доктора физических наук. Următорul aviz din partea colegului nostru, doctor habilitat Aurelian Popescu, de la Institutul de Optoelectronică din București. Consider că teza de doctor are valoare științifică, corespunde cerințelor pentru tezele de doctorat, iar autorul Mișalkin Alexei pe deplin merită conferirea titlului științific de doctor în științe fizice. Încă un aviz din partea profesorului Sandor Chichimieșe de Universitatea din Debrecen, Ungaria. Desigur, pozitiv și recomand Consiliul Științific să conferească titlul de doctor în știință. Da, au supus câte 4? 5. Deci toate și cinci avize, da. toate pozitive, nu pozitive, observații nu sunt, observații așa nu că următorul punct ca candidatul să se expui pe noi părerea pe marginea acestor avizie, nu este relevant, cu atât mai mult că la observațiile care au fost de la seminarul de profesor, toate au fost luate în considerare la perfectarea posterioară a tezei, la observațiile din nota informativă de la acei documenti, am spus, tot au fost toate luate în considerare, așa că trecem peste acest punct și ajungem atunci la conducătorul științific. Aici ai scris că caracterizează calitățile personale și profesionale. E disertația disertantă. Cum? Что я могу сказать? Мы следуем ихнему дедебалу. Уже тут было отмечено, что Алексей много лет работал, упорно работал по нашей тематике. И, конечно, основная задача наша была выбрать те результаты, которые... Ну, отобрать, то есть что-то, чтобы была только одна диссертация. Не три, не пять, а только одна диссертация. Потому что он участвовал, в принципе, во всех направлениях в нашей группе по этой тематике, которой мы занимаемся. И в смысле записи, и в смысле получения материалов он много участвовал. Потом то, что мы сейчас развиваем, цифровую голографию. То есть во всем этом он принимал очень активное участие. И надо сказать, что он очень в этом смысле... как сказать, упорный, целеустремленный. То есть я считаю, что, конечно, он давно заслуживает звания доктор физических наук. Но из-за того, что было много направлений исследования, нужно было как бы выбрать что-то одно, чтобы получить более-менее завершенный
Что касается профессионализма, то еще раз скажу, что он осваивал все методы, то есть он работал и на вакуумных установках, и по получению полимерных пленок, по синтезу полимерных пленок. Все измерения, и спектральные измерения, и запись, и, ну, он везде, он эти все методы, которые мы используем, он все эти очень хорошо знает, хорошо ими владеет. То есть, что касается профессионализма его в этом смысле, то он на высоком уровне. Поэтому я призываю вас поддержать нашего соискателя. Спасибо. Спасибо. Ну, поскольку мы видим... Видим, значит, на экране оппонента, мембер-корреспондент Цивляру. Ну, вокал себя возле фарты будет пине, а кто нас где так не будешь аку? Не возит? Я в ауду мобилу не вахну, чеще физичен залы, но ауда. А ты, пистол. Микрофон, извините, я правда буду не вахну, что надо. Шкла в этой буду не вахну. Да, да. Вот я могу эту вазерку навезу. И еще и офисская. Я хочу сказать, что я не мама вижу у меня. Вела шедевцы Бенгурок, сейчас еще не вам. Да, да. Все старые штицы Бенгурок, а прежде всего. Да, да, да. Рука всегда с чинели нас. И прямо рядом на Цивляну, чич пазим. Интеграл в акцент обсервации, да. Обсервации, шкунгурзи. Веде в акцент обсервации, шкунгурзи. Бене, бене дома Цивляну. Это что-то садал уже, да, когда речь. Avem referat din avizul la teza domnului Deșarchin. Evidențiază mai multe puncte, evidențiază actualitatea temei, unde enumără mai multe chestii și spune actualitatea este evidentă. Mai departe, caracterizează tema introducere, capitolul 1, capitolul 2, 3, 4 și în rezultatul cercetării, eu o să citesc asta acolo, sunt două faze, a fost elaborat tehnologia de creștere a filmelor subțiri în arhitectura nano și multistrat, selen, arsen 2, sul 3, arsen compus triple, arsenul sul germaniu, și arsenul sulf mangan, arseniu și cu crom. Asistată de calculator care poate servi drept, care pot servi drept medii de înregistrare a informației holografice pentru fabricarea elementelor optice difracționale. Suplimentar, tot la acest scop au fost sintetizați compuși organici cu conținut de carbazol, PEPC și TEPEPC, și realizate filme subțiri pe baza lor. Prin investigații complexe a fost demonstrat că la înregistrarea holografică a iod sunt de amplitudine cauzate de variația coeficientului de absorpție și al indiciului de refracție în volumul materialului. Concluzii finale, în general, toate temele sunt argumentate suficient, deși par a fi prea extensie observații, da, că e prea extensie. Nu, mai sunt. Mai departe, domnul Țăulean explică noutatea științifică și mai departe toate punct pozitiv, conceperea și calitatea textului, asigurarea bibliografică, conținutul tezii, acum obiecții și sugestii. La caracteristică pozitivă a lucrării, necesar de a exprima următoarele obiecții și sugestii. 1. În rezumatul tezii, scris în limba română, inclusiv în adnotarea din acest rezumat, scrisă în trei limbi, trebuie clar și univoc de indicat că teza este scrisă în limba rusă. Asta nu s-a pomenit acolo. Purtătorii mediului de înregistrare a informației optice elaborați și realizați în teză, cu excepția filmelor de selen, sunt filme multicomponente, crescute din calcogenuri multicomponente. Nu o să mai citesc care, că le-am citit mai sus. Ori polimeri carbazoli sintetizați.
Negativ la aceasta, în teză lipsesc date și ar confirma compoziția elementară atât a firmelor crescute, cât și a masivilor utilizate ca sursă pentru obținerea firmelor. Ori cel puțin argumentat utilizarea lor fără o astfel de analiză. Și trei, în textul tezei există unele neclarități, erori gramaticale și incorecții, cum ar fi exprimarea mărimilor nanometrice în micrometri. Exemplu, pelicule subțiri de grosime nanometrică de 0.005 microni. Trebuie scrie nanometrică. În general, teza exprimată lasă o impresie eminentă, este o lucrare complexă, cu un spectru larg și profund de cercetări experimentale axate pe aplicații practice în optoelectronică. Luând în considerație complexitatea și volumul cercetărilor, valoarea științifică și practică, numărul de publicații științifice în revistele internaționale, inclusiv din datele Web of Science și Scopus, cu impact înalt, precum și în alte reviste ori lucrări rezumate la conferințe, consider lucrarea ca un studiu științific practic valoros. Astfel, teza examinată corespunde nivelului cerințelor înaintate de ANAC către tezele de doctor, iar autorul ei, domnul Mișalchen, merită conferirea gradului științific de doctor în științe fizice la specialitatea fizică și tehnologie materială. Așa, deci mulțumim domnului membru corespondent Săuleanu și domnului Cojocaru pentru asistență. Acum, Alexei, vă rog să formulați răspunsul la observații așa ca să vă audă domnul Săuleanu. Dmitrie Иванович, мы зачитали ваш авиз, я отвечаю на вопросы ваши. Да, я вас слышу хорошо, да. Да, значит, по поводу добавки о том, что диссертация написана на русском языке, полностью согласны. Действительно, стоит и в однодарии на русском, английском и румынском языке добавить эту фразу, что диссертация написана на русском языке. По поводу состава пленок и измерения состава пленок в массиве, из которых мы получали пленки, и уже в составе пленки. Материалы, которые мы получали, они были получены вот с добавками хрома, марганца. Они были получены из Института физики полупроводников имени Лошкарева из Киева. Они паспортизированы, они даны с полным составом. В диссертации это просто не приведено, мы не указывали ни как их синтезировали, просто использовали уже готовые данные. После напыления пленок мы не измеряли состав. Но это действительно актуальный вопрос, и мы в будущем будем измерять не только в составе массивного стекла, но и уже в составе напыленной пленки. И по поводу использования нанометров или микрометров, полностью с вами согласны, исправим данное замечание. Следующий диссертант. Хорошо, спасибо, понял. Удачи вам. Да, спасибо большое. Întrucât referentul a acceptat răspunsurile, mulțumim încă o dată domnul referent pentru munca depusă și disertantul pentru răspunsul la observații. Și acum oferim cuvântul următorului referent oficial, deci domnul Ion Culeanu. Vă rog. Câte minute de spun? 3, 5, 10? La discreție dumneavoastră. Am avut o impresie foarte bună asupra acestei lucrări și poate și din această cauză un pic am expus mai emoționant, mai ales partea introductivă, dar n-ar o să mă strădui să economisesc timpul. Deci, onorată asistență, stimate domnul președinte, stimați colegi, am asistat la prezentarea unei teze de doctorat excelente, după părerea mea, o prezentare făcută foarte reușit de către domnul Alexei Mișalchin și mă strădui atunci să punctez în avizul pe care l-am scris doar momentele principale. Desigur, în primul rând, este vorba despre actualitatea acestei teme. În acest sens, vreau să menționez că tema dată
face parte din domeniile de activitate ale unor astfel de firme, companii notorii internaționale, cum ar fi DARPA, Bell, IBM, Enphase Technology, etc. Deci, să văd că partea inovațională nu poate fi pusă la îndoială. Necesitățile științifice și aplicative au determinat selectarea în calitate de obiect de studiu, procesele, foto- și electroinduse, filme subțiri și nanostructuri din polimeri carbozolici și sticle calcogenice. Și, în particular, competitorul a demonstrat că prin folosirea metodelor de nanostructurare artificială și prin optimizarea și combinarea diferitor materiale polimerice și calcogenice în aceste nanostructuri, este posibilă o creștere semnificativă a eficienței elementelor holografice pentru fotonică integrată. Voi puncta, dar s-a mai repetat, scopul și cele mai importante. Scopul tezei, așa cum s-a subliniat, este studiul rolului proceselor scalare și vectoriale, care apar în nanostructurile multistrat pe bază de sticle calcogenice și polimeri carbozolici sub influența iradierii optice sau fascicole de electroni, rolul lor în crearea elementelor optice difractive multifuncționale, din obiectivele care au fost soluționate, sau realizarea scopului a fost posibil prin soluționarea câtorva probleme științifice, prin de care cele mai esențiale o consideră 1. Dezvoltarea și crearea de medii de înregistrare bazat pe nanomultistructuri din sticle calcogenice și polimeri din carbozol pentru înregistrarea elementelor optice de difracție. 2. Studierea fenomenelor fotoinduse, scalare și vectoriale în structurile obținute. 3. Identificarea potențialului de aplicare a fenomenelor fotoinduse, scalare și vectoriale în aceste nanomultistructuri pentru înregistrarea elementelor optice de difracție multifuncționale. Ceea ce ține de noutatea științifică, a fost dezvoltată o tehnologie inovativă pentru producerea unui suport holografic de informații nanostructural bazat pe utilizarea unor sticle calcogenice din diferite compoziții. A fost obținut un nou purtător de informații în formă de straturi subțiri din fotopolimer PEP, sensibilizat cu iodoform și azocolorant dispers orange. S-a demonstrat că ambele medii dezvoltate sunt eficiente atât pentru metoda de înregistrare holografică scalare, cât și cea vectorială. Și numai puțin, deci o importantă problemă științifică care a fost rezolvată în această lucrare este stabilirea rolului proceselor fotoinduse scalare și vectoriale în înregistrarea elementelor optice de difracție multifuncționale pe suporturi nanostructurate bazate pe sticle calcogenice și azopolimere. A fost de asemenea propusă o metodă originală pentru măsurarea fotorăspunsului materialelor holografice utilizând efectul de structurare a tabloului de difracție. Valoarea practică, punctez câteva momente, a fost dezvoltată o metodă de evaporare termică succesivă în vidă, controlată de computer pentru a crea medii de înregistrare bazate pe nanostructuri de sticle calcogenice și într-un ciclu tehnologic au fost obținute atât probe individuale, multistrat, cât și nanostructuri multistrat semiconductor calcogenic selen. A fost sintetizați o serie de compuși cu sensibilitate înaltă cu conținut de carbazol la care s-a adăugat iodoform și portocaliu dispersiv, au fost elaborate procedee tehnologice de obținere a filmelor subțiri din soluții folosind metoda spin coating și în baza fotopolimerului studiat au fost obținute structuri cu o calitate optică foarte înaltă, eficiența de difracție realizată în aceste structuri 20-40%, foarte considerabil. În sfârșit a fost propusă și patentată o metodă originală pentru formarea
pentru măsurarea fotorespunsului unui material holografic. Metodică, metodologie cercetării. Partea teoretică este rezultatul unor cercetări extinse a lucrărilor științifice pe materiale și subiectele studiate, iar metodologia cercetării se bazează pe metode moderne, printre care deci metoda de pulverizare termică în vid controlată de calculator și modificată pentru depunerea simultană a diferitor materiale din două surse, polimerizarea monomerelor din materiale prime la care s-a adăugat chimii, coloranți, azoici, fotosensibili și, foarte important, caracterizarea materialelor și a elementelor optice obținute a fost realizată prin diferite metode moderne, metode de microscopie de interferență, spectroscopie optică, elipsometrie vizuală, microscopie ATM, ATM, SEM, etc. Ok, deci cele mai principale, conceperea și calitatea textului, teza de doctorat este bine structurată logic, ideile expuse sunt argumentate coerent și științific, iar volumul și structura corespund cu recomandărilor generale ale ANACEC în totalitate. Calitatea concluziilor generale și a recomandărilor sunt corelate cu tema, ipoteza, scopul și obiectivele tezei formulate. Denotă contribuția personală, sublinează semnificația teoretică și valoarea aplicativă a acestora. Deci, iarăși foarte scurt. Corespunderea conținutului lucrării cu tema abordată. Textul lucrării reflectă exhaustiv genericul temei abordate și rezultatele realizate. Competitorul a prezentat o lucrare foarte consistentă, bine structurată, cu un material experimental extins, enorm. El a publicat în colaborare cu colegii, cu autorii, rezultatele în circa 30 de reviste, inclusiv articole în care este primul autor, patente. Deci, și ce este foarte important, conform site-ului Google Scholar, numărul de citări al domnului Mișalkin depășește cifra de 700, adică este foarte, foarte impresionant. Indexul de citare este 16. Observații și sugestii sunt, deci, în primul rând menționez, fără echivocuri, importanța practică și științifică a lucrării. Câteva observații, deci neesențiale. Se menționează în lucrare un lucru foarte important privind obținerea firmelor subțiri de calitate optică înaltă pe baza de fotopolimere finalizate cu proceduri tehnologice optimizate. Era util probabil că de arătat în ce măsură aceste proceduri tehnologice sunt suficiente pentru un eventual transfer tehnologic. Erori de terminologie care nu sunt importante, esențiale, dar așa, deci, în calitate de divertis. Nanostructurile unei nositile, asta de fapt ține de domeniul cosmic. Eu propun nanostructurile unei nositile informației. Tot așa cum și structură spațială, putem fi acuzați că ne ocupăm cu militarizarea spațiului cosmic. Era mai bine de scris structură spațială volumetrică. Deci, aceste observații, desigur, nu diminuează nici într-un fel valoarea lucrării pe care o consider înaltă din punct de vedere științific. Teza cuprinde un spectru larg de cercetări, de o valoare științifică, practică și practică incontestabilă. Concluzia. Privind corespunderea tezei prezentate, gradul științific solicitat. Teza de doctorat a domnului Mișalkin Alexei, procese foto și electroinduse în structuri subțiri și polimeri carbazolici și sticle calcogenice, denotă soluționarea cu succes a unor probleme științifice și aplicative și corespunde într-un totul cerințelor înaintate de către ANACEC conferirile titlului științific de
doctor în științe fizice la specialitatea 134-01, fizică și tehnologie materialelor, semnătura. Mulțumim, domnul Culeac. Domnul Mășovac, ia vezi cuvântul. Спасибо большое за внимательное ознакомление с работой. Согласен со всеми сделанными замечаниями, все исправим. Спасибо. Ну что, значит, с этим кукуачес компартиментом финализатором моего мотора компартимента элементы у нас это сустили рецимы де апречиевщие опини, дар энэнти де атреча ла часта реаментес к мемору консилию штинцифик фейкар ин думинастра вас во фос дистрибуют проекту де хутарири, а консилию де астес каре цини, каре сон формулате результаты штинцифик де база нотате штинцифик шо регистатя пе де о парте ши валоаре аппликативе пе де алта парте, дака авеци обсервации нотаци ка ulterior să le luăm în considerare. Iar acum, deci, trecem la discuții și aprecieri. Membrii Consiliului Științific vor fi obligatorii să se expună acum, la prima fază, din audiență. Cine vrea să ia cuvântul? Da, poftim. Хочу сказать, что Алексей участвовал во всех этих работах, технологических особенно, то есть с полимерами и с субсидом шейкации и наноструктуры. И в результате получаем то, что запись получается прямая, без всякого травления. Что травление всегда это приносило большие неприятности, подбор этих травителей, промывка и все, которое ухудшает, собственно говоря, ту картинку, которую записывали. То есть из синусоидальной решетки можно получить остроконечную и так далее. Это первый очень большой шаг, с которым Алексей, в общем-то, участвовал очень активно. Второе, то, что в результате в его работе это было начало этих исследований, что в один из лучей интерферометра ставился модулятор, оптический модулятор света. Что это дает гигантский шаг вперед, потому что модулятор позволяет на нем изобразить картину любого дифракционного элемента, то есть практически это все в виде картинки, и эта картинка записывается на образец, то есть в виде френелевской линзы, дифракционной решетки, двухфокусной линзы, например, или вортекса вот этого знаменитого. Вортекса, причем можно, значит, с несколькими зарядами, как вот эта вилочка заряд называется. И поэтому это можно использовать для того, чтобы optical trapping, то есть для захвата частиц в микроскопе оптическом. Это раз. И что я хотел еще сказать. Ну, пожалуй, это все так. Da, nu, mulțumim, da, mulțumim domnul Albaștin pentru expunerea destul de amplă activității. Da, activității domnului Mișalkin. De fapt, domnul Albaștin a fost ca un fel de al doilea conducător sau consultant neformal, neoficial. Cine mai dorește? Да. Уважаемые коллеги, я эту работу, так получилось, слушаю в третий раз. И первых разы соискатель не был ограничен временем, он рассказывал очень долго, больше часа, это было даже утомительно, но было понятно, какая гигантская экспериментальная работа была сделана. Вот здесь только вот оптическая схема одна как бы приведена, там был десяток со всеми ухищрениями, с изменениями, и было видно, что очень много сил было потрачено вот на экспериментальную работу, очень много сил и очень много времени. И вот действительно, как подчеркнул и уважаемый председатель, и руководитель, работа делалась долго. Да? Но это долго нашло отражение в публикации. Публикации, так и публикации долго, если по списку они вот появлялись. И публикации очень, на мой взгляд, хороших журналах. А ведь каждая статья – это рецензия. Да? Вот статья в журнале «Симпак Фактор», там 2-3 рецензента. И она, конечно, не оценивается в статье, вот вся диссертация целиком, но покомпонентно. Это очень важная оценка. Если мы имеем 20 публикаций, то никаких сомнений не вызывает. В журналах рецензированы, что работа добротная, хорошо сделанная и заслуживает присуждения соискателю искомой степени доктора физико-математических наук. Спасибо. Спасибо, мулзумим, пентру апретиере. Энка, дин доритори, дин аудиенти, Fostul director, da. Stimați colegi, în afară de partea științifică, a fost extraordinară. Vreau doar să comentez că Alexei este un adevărat domn, un om cum se cade,
unul care a pus sufletul în acest institut, deci dar în direcție permanentă. Și dacă nu face un lucru, să știți că el a făcut bine, serios. Alexei, îți mulțumesc pentru lucru care l-am făcut noi împreună și îți doresc succes. Asta vă spun. Da, mulțumim directorul pentru aprecierea pozitivă a calităților vice-directorului. Da. Încă doritori? Da, poftim. Ștefan Robu. Deci mă bucur foarte mult că Alexei a îmbrățișat această tematică cu polimerii, cu polimerii carbazolici, că sunt polimeristul pe specialitate. În 2010, îmi pare că 2011, el a început a elabora acești purtători de informații, de a registra fără corodare. Deci s-au obținut rezultate bune. Alexei întotdeauna a venit cu idei frumoase, să modelăm pe, mi se pare chiar l-am modelat noi cu colorant, am grefat colorantul Congo roșu, mi se pare că la piept și s-au primit rezultate, am publicat și lucrări. Eu un pic am mers în altă direcție, dar Alexei a prelungit și pe a înfăptuit lucruri frumoase și iată, astăzi noi am ascultat rezultate dumnealui și rezultate foarte bogate, o știință frumoasă, deci pentru care merită să fie recomandat la titlul de doctor în știință fizico-matematice. Da, mulțumim, domnul Robă, pentru apreciere. Încă doritori? Da, eu am stat aici, am ascultat tot. Dacă fost director, trebuie și actual. Deci, mă bucur nespus de mult că Alexei a ajuns la această etapă, la susținere, fiindcă toți ne doream și știam că este deja pregătit de mult, dar, cum a spus și domnul Macovei, este tot timpul aici la institut cu sufletul și tot timpul vrea pentru toți să ajute, adică este implicat foarte mult în lucrul organizatoric și de aceea clar că era greu să găsească timp, dar sunt foarte bucuroasă că totuși a găsit timp și a reușit să susțină și îi doresc și mai departe multe succese, realizări și pe tărâm științific și în lucrul nostru nu atât de ușor de conducerea institutului și felicitări așa un pic mai înainte, dar cred că conform tuturor avizilor și opiniilor, cred că va fi pozitiv și de ce succes. Da, mulțumim, doamne director, pentru aprecieri. Mai sunt doritori? Dacă nu sunt, atunci trecem la partea obligatorie. Victor, începem din partea cine. Работа очень большая, всеобъемлющая, включает в себя технологическую часть, измерительную часть и теоретическую часть. Помимо изготовления многослойных структур на основе халькогенных стекол с селеном, карбополимеры, сенсибилизированные ядоформом полученным, также различные дифракционные решетки, различные формы, и исследовалось влияние поляризационных свойств на полученные дифракционные структуры. Работа очень большая, и, скорее всего, ее можно даже разделить на несколько диссертаций. Легко. Ну, Алексей очень давно занимается этим, и он даже помнится, когда-то давно пытался какой-то старый форма, была старая диссертация, которую он пытался. Ну, я так смотрю, она так увеличилась раза 3-4 и приняла вот настоящую форму. Конечно, ну, как в каждой работе, когда мы их делаем, у нас происходит. Мы привыкаем к тому, что пишем, мы не замечаем какие-то ошибки, которые автоматически появляются. Это нормально, и ты свыкаешься с работой этой, и оно уже становится родной.
И тебе кажется, что все прекрасно там. Ну, конечно, будут какие-то незначительные, но работа, ну, можно сказать, она великолепная. Огромный объем, видно по ней, что огромный объем работы совершен диссертантом. И диссертант, безусловно, заслуживает присуждения ему степени доктора физических наук по специальности физика и технология материалов. Ну, в принципе. Спасибо. Спасибо. Эмиль Васильевич. Мне доставило удовольствие слышать результаты этой выполненной работы. И я рад тому, что эстафета в лаборатории попала в хорошие руки и нашла очень такое предметное продолжение по исследованию халькогенидных стекол. В работе есть несколько частей. Первая, одна из основных частей, это технологические работы по получению структур на основе халькогенидных стекол. Как здесь отмечалось, новым в данной работе является то, что были использованы и тройные материалы на основе германия, мышьяка и серы для получения структур, голографических структур и дифракционных структур. Здесь чувствуется большая работа по усовершенствованию технологии получения этих материалов, учитывая невозможность на данном этапе приобретать нормальные технологические установки, а использовать то, что осталось еще с былых времен. В данной работе особое внимание уделялось исследованию дифракционной эффективности структур. Это одно из черт данной работы, которым удалось установить все те параметры, которые влияют на дифракционную эффективность нанометрических структур. Достаточно четко в работе выражена практическая значимость работы. Получено 5 авторских свидетельств, ну или как в работе обозначены, патентов. Но это все-таки авторские свидетельства по этим разработкам. И в этом заключается практическая полезность данной работы. О качестве работы, как уже отмечалось, характеризуется тем, что в результате выполненных исследований получено более 20 статей в прецизионных иностранных журналах. Это говорит о качестве выполненных работ, и это самая лучшая рецензия на выполненные работы. Ну а практическая ценность, она связана с получением вот этих 5 авторских свидетельств. Ну, можно многое говорить. Очень детально рассмотрел диссертацию оппонент. И я согласен с предыдущими, которые считают, что работа выполнена на высоком научном и практическом уровне. И диссертант заслуживает присвоение ему звания доктора физических наук. Да, мы за ним доктор вошел. Дмитрий Демьянович. Уважаемые коллеги, я считаю, что работа, которую мы сегодня анализируем, заслуживает самой-самой высокой оценки. Она сочетает в себе не только тот богатый эксперимент, который характеризует диссертанта как очень последовательного экспериментатора, но характерной чертой этой работы является, что практически все экспериментальные результаты моделировались и приводились теоретические расчеты. То есть те кривые, которые там приводятся, и эксперимент,
и тут же идет сравнение с теорией. Это очень хороший пример, что ли, как делаются научные работы. Ну, я чуть ниже ложечку дегтя все-таки скажу. Вот, но я не буду вдаваться в подробности, потому что и так уже очень хорошо ее разобрали, эту работу. Я хочу сказать свои собственные впечатления. Я не то что не глубокий, я, можно сказать, не очень хороший специалист в этой области. Так общие понятия, скажем, есть. Для меня эта работа была очень интересной, я ее всю прочитал. Ну, многое я не понимал, но очень многое, скажем, вот в вопросах голографии и так далее, я для себя просто открыл. Поэтому я очень высоко ценю эту работу и благодарю диссертанта за то, что он вот позволил мне повысить свой уровень. Дергать заключается в том, что мне кажется, что, может быть, не совсем диссертант в этом виноват. Вот, ну, его вина тоже в этом есть. Работа требует большей стилистической проверки. Не очень, а достаточно большое количество различных опечатков. Скажем, приводится кривая, я могу назвать, вот у меня все эти, раз работал, я все зафиксировал. Скажем, приводится кривая, экспериментальная, в скобочках, красный цвет линии, теоретическая, красный цвет. И сидишь и думаешь, а какой же такие эксперименты, которые эти? Это было бы, ну и ряд таких других замечаний. Главное, что красный цвет. И немножко, да, и немножко попытаюсь вас развеселить относительно этих опечатков. Они же разного рода бывают. Иногда вызывают улыбку, а иногда вызывают хохот. Вот. Вот, к примеру, на странице 67, сразу после рисунка 20-21, опечатка такого рода. Вместо скорости написано «скости». Я воспринял это как скости часть замечаний, которые я хочу сделать. Поэтому на этом я остановлюсь. Вот. И это дело оппонентов. Они достаточно глубоко понимают и разобрались в этом. И я скостил остальные мои замечания. В таком рабочем порядке я могу, значит, их предоставить диссертанту. Оценивая в целом работу, я ее вначале сам оценил. Это очень серьезная работа. Очень. Я думаю, что диссертанту не так много нужно приложить усилий, чтобы достичь следующего научного уровня. Работа заслуживает присуждения ученой степени доктора физических наук, вернее, диссертант заслуживает, извините. Работа, естественно, соответствует всем требованиям, которые предъявляются подобного рода работы. Спасибо. Спасибо, Дмитрий Дмитриевич. Ну, Дмитрий Дмитриевич сказал, что он внимательно изучил эту работу, но у Дмитрия Дмитриевича иначе не бывает. Иначе не бывает. А опечатки, ну, они всегда остаются. Конечно. Спасибо, Дмитрий Дмитриевич. Дон Роман. Да. Скажите, у вас никогда был человек, который был известен либо русским, и он был в партии Бене, но у вас был известен либо, да, дети. Viitor la șteză. Deci teza este o continuare a activității școlii lui Andrieș. Deci cu materialele care destul de lung timp au fost folosite sau studiat, el a început, domnul Andrieș a început încă cu doctorantura lui în Leningrad, în Institutul Fizico-Tehnic. În anul cam 65. Deci este o continuare a activității acestei școli formate de domnul Andrieș și a continuat mai departe. El a început domnul... Deci asta cu istoria. Acum asupra tezii. Deci, în primul rând, la toți e cunoscut. К
în funcție de materialul care îl ai, sunt și rezultatele care le primești. Deci, primul punct care este esențial în această teză este tehnologia de obținere materialului, pe care în teză ele sunt foarte bine formulate, rezolvate și au condus la rezultate excepționale pe care domnului și oponenței și le-ați văzut și care sunt scrise în această lucrare. Printre, deci, privitor la material. Acum, privitor la metodica de cercetare. Deci, a fost o metodică care a continuat. Deci, practic, eu ar vrea să o să rup aici, practic, proprietățile rețelelor de difracție, deci au fost studiate încă în secolul nu trecut, dar celălalt încă, un secol în urmă. Atunci s-au formulat proprietățile rețelelor de difracție și au fost studiate. Numai că acele rețele de difracție au fost cu contur drept sau de patru fețe. Aici avem în continuare, deci în această teză, lucrurile cu totul noi, fiindcă aici contururile elementelor, rețelelor de difracție sau diferă și depind de modul și unghiurile de incidență a fascicurilor pe elementul care se rezolvă. Deci, iată aici și se include acel form factor care este descris, fiindcă el analizează, depinde de conturul elementelor rețelelor de difracție. De elementelor de difracție. Deci în această lucrare este foarte bine abordat această problemă și ea este practic nouă în studiile rețelelor de difracție. Al doilea factor, care este foarte esențial pentru lucrarea dată, este că sunt obținute rețele de difracție multifuncționale, doi, care sunt reciclabile, deci care pot descris cu multicicluri, care e foarte esențial pentru optoelectronică. Deci, unul dintre rezultatele care eu ar vrea să-l menționez, în afară de acestea, este faptul că în această lucrare, cam printre primele dintre care eu cunosc, s-au studiat efectele polarizaționale, efecte cum funcționează polarizația fascicului de la înscriere și citire rețelelor de difracție. Deci este lucru foarte esențial și practic nu în acest domeniu și el practic ar trebui formă despre contur și despre polarizație este încă mult de lucru, nu în această teză, dar poate să fie ca o tematică pentru viitorul studiilor dumneavoastră. Privitor la competitor. Eu cunosc pe competitor încă din anii după desființarea Uniunii Sovietice, când colaboram cu domnul Andreieș. El atunci a început, mulți ani, foarte mulți ani. Eu nici nu puteam, când am citit că Mișalkin a prezentat teza, eu socoteam că sunt doctor habilitat. Asta e, vă spun cinstit, părerea mea, și când am văzut cu doctor, eu zic, da, eu nu știu cum de-am scăpat eu ideea de obținere a doctor. Deci, eu cunosc de atunci ca lucrător, fiindcă și eu colaboram cu acest centru al lui Andreeș, ca lucrător, deci, excepțional, atent și foarte toate lucruri umânesc, ca om le face. Vă doresc succese, eu o să vă dăt prop. Mulțumesc, domnul președinte. Așa că cel mai simplu pentru cel care vorbește pe lume, sunt de acord cu toate cele precedente. Dar oricum trebuie să mă expun asupra tezei. Eu am participat la seminar și am citit toată teza, nu numai rezumatul. Și, într-adevăr, lucrarea mea a avut o impresie foarte bună. Este o lucrare care conține și partea tehnologică. Și
și partea experimentală cu un instrumentariu original, inovativ, parțial, și, evident, partea de prelucrare a datelor experimentare, de modelare și comparare a experimentelor cu modelarea ca atare. Deci este destul de complexă, asigurată pe, iarăși, o gamă de materiale, binare, ternare și materiale organice, sensibilizate în diferite deci domenii ale spectrului, cu rezultate foarte frumoase. Într-adevăr, eu țin minte când încă grupul domnului Țăulean a început să lucreze cu holografia în laborator, a fost cam mai mult de decenii în urmă și se lupta atunci pentru fiecare zecime de eficiență a difracției obținute în acele vremuri. Acum vedem un progres enorm, eficiența ajunge la 35%, ceea ce este formidabil. Sigur că aceste materiale calcogenice au un mare neajuns, fiindcă ele nu pot fi multiple utilizate, deci ele sunt ca atare destinate pentru a obține replici metalice și asta să fie continuare pentru implementarea ulterioară. Însă și rezultatele, deci capacitatea de lucru și cunoștințele domnului Mișalkin, nu pot avea că merită pe deplin titlul științific de doctor în fizică la specialitatea recomandată fizică și tehnologie materialelor și îmi rămâne să-i doresc succes pentru astfel de lucrare frumoasă și vreau să felicit și colectivul care l-a mobilizat, l-a împins din spate, l-a impulsionat să finalizeze în sfârșit această teză de doctorat. Fost cam greu. Nu, ca ultimul zi e greu, după atâtea s-au spus foarte bune despre domnul. Practic nu am și completat. Iată, eu o să repet pe domnul Țăuleanu. Astfel, actualitatea temei este pur și simplu evidentă. Și o să mă rețin numai un punct foarte foarte al lucrării. Asta, desigur, aprobarea rezultatelor care au fost efectuate, aprobarea în timpul lucrului. Nu fiecare aspirant la titlul de doctor se poate lăuda cu 30 de lucrări publicate în cadrul tezei, inclusiv 20 de articole de reviste, majoritatea cu impact factor de bonsai. Aici o să-l repet și pe domnul Culeac, să nu supere și domnul Culeac. Eu ieri m-am uitat în Google Academic și domnul Mișalkin are 730 de citeri. Adică un rezultat foarte bun pentru un cercetător științific. Acum la 2000 obiecții. Astăzi 735. Poftim? Astăzi 735. În fond, autor, totuși teza este făcută la Specialitatea Fizică și Tehnologie Materialului. Eu socot că autorul nu a prezentat foarte amănunțit mecanismele fizice care au loc în materiale în timpul înregistrării. Cum se formează. Ele acolo sunt, dar sunt cam subțint și nu aici. Dar bine, asta e părerea mea, poate nu. Și încă o observație, la textul care este redactat în general bine, cu mici erori nesubstanțiale, însă obiecția mea e la figuri. Toate figurile, adică majoritatea figurilor și un tabel, 2-1, sunt scrise în limba engleză. Ele trebuiau scrise în limba tezei. Ar fi fost foarte bine dacă era așa. Dar, în general, aceste obiecții însă nu influențează valoarea înaltă a lucrării, iar cercetările prezentate în teză sunt valoroase, cu potențial științific și practic. Socot că teza este foarte bine structurată, toate rezultatele sunt originale și bine argumentate, scopurile puse fiind identice. Copitorul a arătat că a însușit toate metodele tehnologice de investigare și analize a structurilor studiate, ce demonstrează că este un specialist format. Teza prezentată corespunde tuturor rigorilor, iar domnul Mișalkin merită, desigur, conferirea titlului științific de doctor în științe fizice.
Да, вот учитель, можно еще комментарий к тому, что я сказал? Да, пожалуйста, да. Извините. Ведь что, для чего вся эта работа делается, собственно говоря? Для того, чтобы получить поверхность, поверхностный рельеф. Что это означает? Даже когда Панасюк делал свой этот термопластик, что они там добивались? Тем, что это, чтобы сделать поверхностный рельеф и с него печатать уже там снимки и все. То есть те же дифракционные элементы. Но поверхностный рельеф нам дает возможность получить реплику из этого материала, в смысле из этого дифракционного элемента, и сделать металлическую матрицу, то есть голограмму этого, значит, дифракционного элемента, и потом уже печатать из материала, который подходит для данной длины волны, там для ультрафиолета, например, или для инфракрасного. И в этом основная суть этой всей работы, чтобы получить рельеф. Но рельеф у нас получается прямым записью. То есть это очень важно, я еще раз повторю, без травления и без всяких обработок дополнительных. И вот это два существенных таких замечания, которые Алексей, собственно, участвовал во всех этих работах и видели, рельеф очень глубокий. Можно получить рельеф вплоть до подложки. То есть один микрон можно прострелить до самого дна. И это очень выдающийся результат. Он говорил там про гигантские, но это там не было так подчеркнуто. Вот это мое замечание. Ну, минум рамыни декат фиде апорт ку апретиря позитиве кај родат тоа слеми кој си лиштинци ви даши колеги, кој е сте урокаре позитиви се, не дар позитиве да ќе арспуни екселенте. Де факт, во форматот веќ, но и не сум тема облигација да им квалификатив, во форматот многу шписки докторанзите треба со обцини шум квалификатив, дар евидент кај часта лукаре пат фија прецата кај уна екселенте. Este o lucrare complexă, cu rezultate foarte ample. Sunt de acord cu Victor Cravțov, care a fost prezent la toate etapele de susținere. Că era imposibil de apreciat tot complexul de rezultate. Chiar și până la final am văzut care nu a putut tăia mai mult, ca să rămâi 30 de slide-uri, cum a rămas. Fiindcă este o lucrare care conține toate compartimentele necesare în lucrări de doctorat. Partea tehnologică, partea experimentală, partea teoretică. Partea tehnologică, după cum a menționat conductorul științific doamna Chimova, este una foarte complexă, ține de nanotehnologie atunci când este vorba de structurile multistraturi. A doilea compartiment este structurile complexe, compozite cu azopolimeri. Doamna conducător științific a confirmat că aportul doctorantului la implementarea acestei lucrări este extrem de mare, atât în tehnologie cât și în cercetări. Și domnul Romu tot a spus că ceea ce ține de partea de azopolimer, Meșalchin de semestător a mers mult mai departe decât lucrările de început, care au fost inițiativa de la universitate, cu chimiști de la universitate de stat, dar doamna Meșalchin a mers mult mai departe. Partea experimentală, evident, cu ce elemente atât de golografie, deci analogie cât de digitală, înscrierea rețelelor, atât scalară cât și vectorială, inclusiv cu lumină polarizată. Metodele de cercetare sunt absolut relevante și ajustate la tema disertației. Este vorba de studiul rețelelor de difracție, că asta este esența, deci rețelele de difracție care au ajuns la, după cum a menționat și domnul, deci la o buzdocan, la o cifră de record de 35% eficienței, trebuie monitorizată și acest monitor a fost prin metodele relevante microscopie atomică de forță atunci când este vorba de relief și de polarimetrie atunci când este vorba de indicele de refracție. Diseminarea a fost bine pusă la punct, bine menționată de către domnul Cojocaru, într-adevăr, 30 de lucrări științifice, dintre care majoritatea 20 în revizii de factor cu revizii din bazele de date Web of Science și Scopus, multe dintre ele cu factor de impact mai mare decât 2 și numărul de citeri. De fapt, cum s-a menționat aici, domnul Culeac a spus că indicele Hirsch este 16, da?
хаш, или как хаш, есть, deci nu, nu rămâne decât să confirmăm acest lucru ca rezultat al deciziei Consiliului nostru de astăzi. Asta ce ține de partea, de parte științifică a lucrării. Propunere pentru ANACEP. Cât ține de însuși doctorandul, evident că este o persoană extrem de agreabilă, deoarece partea asta științifică este doar o parte a activității domnului Mișalchin. Partea administrativă cred că este și, este și, și mai însemnată, mă, fiindcă în decurs de, nu de an, dar de, cred că mai mult de 5 sau 10 ani este implicat în partea asta, în partea asta administrativă și suportul, după cum am menționat, ambii directori, și directorul precedent și directorul actual, aportul adus de domnul Mișalchin la activitatea asta administrativă nu poate fi supraestimat. Deci toate compartimentele, vedem că sunt excelente, nu rămâne decât să spunem că suntem obligați să apreciem această lucrare și cu un calificativ foarte mare și să-i dorim succes domnului Mișalchin în continuare, atât în activitatea științifică, cât și în activitatea administrativă. Da, succes și da. Deci cu asta noi aici am finalizat cu discuțiile. Și acum secretarul științific citește proiectul de hotărâre. Dar nu știu dacă e nevoie de citesc fiecare da, în fiecare față, da. Parte. De, dacă sunt propuneri de modificări, tot ca să nu pierde timpul, vă rugăm să le notați, să le colecteze da. Secretarul științific. Transmiteți dacă sunt observații și pe urmă o să formulăm deci, varianta finală a rezultatelor științifice de bază și a valorii aplicative. Decizia cu Consiliul Științific finală, în conformitate cu actele normative ale Agenției Naționale de Asigurare a Calității în Educație și Cercetării, Consiliul Specializat decide. A conferit domnului Mișalchin titlul științific de doctor în știință fizică bază susținere publice, a solicitat Agenției Naționale de a confirma acest titlu. Dar acum noi ne rămânem totuși să procedăm la partea de vot. După cum era anticipat, evident că toți membrii Consiliului Științific, în număr de 7, au votat pro, așa că nu ne rămâne decât să confirmăm decizia deja dată citire a Consiliului Științific Specializat de astăzi și să felicităm pe domnul Mișalchin cu susținere, cu succes a tezei de astăzi. 7 de astăzi. Спасибо большое всем, особенно руководителю Елене Александровне Кимовой за поддержку, за наведение, за все это время она меня поддерживала, говорила, учила. Владимир Георгиевич, мой второй руководитель, спасибо большое, который непрестанно во всех экспериментах участвовал, помогал и учил. Спасибо членам Совета по защите за то, что нашли время, ознакомились с работой, сделали свои замечания. Спасибо всем коллегам по лаборатории, без которых бы эта работа не состоялась бы просто. Спасибо Степану Васильевичу Ролову, он был первым, кто с нами работал по полимерам. Первый результат по получению левой записи на заполимере, это был как раз полимер Степана Васильевича Ролова. Спасибо Михаилу Ковею, это спасибо, был человек, который, применение полимера. Который меня всегда поддерживал, вдохновлял, говорил: Алексей, давай, не теряй время. Спасибо и Ольге Алексеевне и Шакимака за поддержку. Главное, что мы не потеряли энтузиазм настоящий. Спасибо нашим коллегам из-за рубежа. Это Александр Владимирович Стронский из Киева. Это Шведин Александр Сергеевич из Новосибирска. Это Александр Кикимеш из Венгрии. Они всегда работали с нами. Мы были у них на стажировках. Они всегда обсуждали с нами результаты. Многие статьи, если вы видели, это как раз с авторстве с Киевом, с Новосибирском, с Венгрией. И спасибо моей семье за поддержку все это время, которая ждала этих результатов. Спасибо всем.
care sunt necesare ședințe Consiliului Științific a fost parcurs și acum nu rămâne decât să închidem această ședință, să mulțumim tuturor membrilor Consiliului Științific care au lucrat destul de eficient, ne-am încadrat în 2 ore, deși toate punctele au fost apreciate destul de adânc și evident colegilor care au fost prezenți la și au susținut, l-au susținut pe domnul Mișalchin în această ședință. Deci ședința este închisă.